Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. На часах 18:05, я опять с вами. Что у нас сегодня по погоде? Погода без изменений пока. На моем градуснике сейчас +8. В принципе, такая же температура, как и вчера. Не тепло, но и не очень холодно. В квартире, я вам скажу, знаете, как периодами. Почему-то днем мне показалось холодно. Сейчас вот абсолютно не холодно. Ну, когда прохладно, чуть-чуть включаю обогреватель. Но в основном я его не включаю, потому как сейчас с напряжением проблемы. Оно прыгает в течение дня. Сейчас вот, слава богу, нормальное. 210. А вообще, сегодня было низкое. Вчера вечером было высокое. Вот такие дела с напряжением. Но свет у нас был. Сегодня не отключали, а во многих районах не было электричества. Что с этим поделаешь? Да ничего. Ремонтируют. И то хорошо, и то спасибо. Что у нас по обстановке? Обстановка сегодня, можно сказать, более-менее нормальная. Можно даже назвать спокойной, потому что пару раз отдаленно какие-то бахи я услышала, и больше за день ничего слышно не было. Сирена, конечно, включается, но самое главное, не было громких бахов. Все в городе продолжает работать, транспорт ездит, ну а наши люди пытаются жить своей обычной жизнью. Сегодня день как день, особо рассказывать не о чем, так же, как и обычно. Занималась какими-то делами. Сегодня родственница была в гостях. Довольно-таки длительное время мы с ней просидели, проговорили. Что еще? Кое-что готовила. Сегодня, вы знаете, прочла один комментарий. Женщина написала, что в прошлом году пробовала сделать рулет, селедку под шубой. Ну, то есть селедку под шубой рулетом. У меня на канале такого рецепта нет. Эта женщина просто, ну, видимо, в интернете взяла рецепт. Вы знаете, почему-то у меня этот комментарий засел в голове. Думаю, хочется показать, как сделать такой рулет так, чтобы он не разваливался. Я уже по своему опыту с натертой свеклой я пробовала много раз. И разваливался у меня, не нарезался. В общем, было все то же самое. Потом я начала добавлять желатин. И более-менее, как бы, этот рулет был стабильным. Ну, я нашла для себя лучший вариант. Свеклу я не натираю. И рулет отлично нарезается. Отлично сворачивается. Выглядит на праздничном столе идеально. И вот, так как сегодня у меня был и буряк отваренный, и картошка, не было, правда, селедки, но было немножко обрезочков красной рыбы слабосоленых. Сделала сегодня я этот рулет. И кому интересно, смотрите дальше в видео. Добавляю сегодня. Я думаю, если вы приготовите таким образом рулетик, то он у вас не развалится. И что хочу сказать, утром я показывала рецепт рулета. Это основу для этого рулета нужно запекать в духовке. А тот рецепт, который я показываю сегодня, это именно салат. Без запекания, без выпекания. Те же самые ингредиенты, что и для селедки под шубой, но только в виде рулета. Хлебушек сегодня испекла вот такой. Посмотрела, совсем мало хлеба. Идти в магазин никакого желания у меня не было. Андрей на работе, Рома занят, да и приболел чуть-чуть. В общем, не стала его трогать. Быстро-быстро намесила, ни по какому рецепту. Вода, мука, дрожжи, соль, сахар, немножко масла растительного. Дала хорошо подойти. И смотрите, какой ровненький, какой красивенький получился. Захочешь. Прям такой идеальный не получится.
Очень хороший хлебушек, мягенький, корочка вот хрустящая, еще не разрезала, потому что теплый. Ну, на сегодня и на завтра, на утро хлебушек будет, и то хорошо. Хочу сегодня, друзья, показать вам, как приготовить рулет селедка под шубой, так, чтобы он не разваливался. Свеклу я натирать не буду. Свекла у меня отварная. Я ее нарезаю с помощью овощечистки на вот такие вот тоненькие слайсы. Поняли? Вот они гнутся. Можно свернуть из этого слайса рулетик. В общем, чем тоньше, тем лучше. И салат этот, то есть рулет, у меня будет не с селедкой, а с красной рыбкой. Ну, назовем его рулет под шубой по-королевски, например, что ли. Потому что селедки у меня в наличии нет, а рыбы красной чуть-чуть есть. Разложила слайсы внахлёст друг на друга на пищевой пленке. Ну, нужно определить размер так, чтобы было понятно, что, допустим, рулет свернется. Теперь для стабильности. Я думаю, что слайсы тоненькие, рулет свернулся бы и так, но все равно, если готовить на праздник, нужно, чтобы все было стабильно. Я растопила желатин, чайную ложку залила столовой ложкой воды, дала желатину немножко постоять, набухнуть и затем растопила. В микроволновке 15 секунд. И теперь кисточкой я вот этот вот слой хорошо смажу желатином. То есть вот так вот, прям чтобы там, где нахлёст, был обязательно желатин. Второй слой у меня слой морковки. У меня ее не очень много, потому как не очень любят много морковки. Да и нет у меня в наличии. Была одна морковка. Вы можете сделать этот слой потолще. Смазала майонезом. Натерла на мелкой терке 2 яйца. Перемешала сразу с майонезом. И теперь этот слой третий будет яичный слой. Выкладываю и вот так вот тщательно разравниваю. Следующий слой натертый на мелкой терке картофель, который я немного подсолила и нанесла вот такую сеточку майонеза. Майонеза нужно побольше, чтобы потом хорошо пропиталось все. И в конце выкладываю вот такую вот полосочку из рыбы. Я ее порезала маленькими кусочками, потому как у меня обрезочки. Если бы делала с селедкой, добавила бы еще полосочку лука мелко порезанного или зеленого. Но сюда я добавлять не буду лук. Все, осталось теперь только аккуратненько все свернуть в рулет. С помощью пленки сворачиваю один край. Сейчас я вот так вот пальцами прям буду подгинать. Затем немножко пленку отсюда уберу. И сверху беру и также сворачиваю в рулет. Мне, конечно, одной рукой сложно это сделать, сейчас 2 руками, чтобы рулет свернулся внахлёст. Как это выглядит. Ну и теперь эту пленочку также вот так вот сверху. И стянуть рулет поплотнее. Прям плотненько-плотненько, насколько это возможно. Пленки я скрутила и перевязала, чтобы прямо плотно-плотно стянуть этот рулет. Ну, вот так он выглядит. Вот это будет низ, а вот это верх. Все, отправляю рулет в холодильник часа на 2-3. Что, друзья, рулет уже готов. Я его еще немножко подморозила. То есть положила в морозилку на часик. Серединка здесь мягенькая, а верхушка немножко подмерзла. Это для того, чтобы красивее его можно было нарезать. Если оставите в холодильнике, допустим, на ночь, то подмораживать ничего не нужно. Я спешила, чтобы вам показать,
хотя все равно потемнело на улице, и ничего я не успела. Вот я его уже разрезала. Сейчас разрежу еще на кусочки, и нужно будет немножко украсить. Ну вот так вот выглядит рулетик. Немножко украсила тем, что было в наличии. Петрушечкой, сверху майонез. Такие, знаете, роллы шуба, только большие. Ну, конечно же, надо попробовать. Да, что еще хотела сказать. Режется отлично. Единственное, что нужен острый нож. Острым ножом нужно нарезать, потому что все равно это салат, все равно он нежный. Ну и пробую. Ну, очень вкусно. Очень. Я думала, с красной рыбкой будет немножко такой, знаете, пресноватый вкус. Нет. Слабосоленая рыбка. И все прекрасно. Очень вкусно. Очень. Вкуснота и красота. Конечно же, можете приготовить с селедочкой. И будет вам настоящая селедка под шубой в таком вот праздничном виде. А на сегодня, друзья, все. Новостей больше нет. На данный момент, на эту минуту, в городе ничего не слышно. Не слышу даже отдаленных бахов. Всем, конечно же, скорейшего наступления мира. Всем добра, тепла. Берегите себя. Всем по возможности хорошего настроения. Всем до завтра. Пока-пока.